да? Да. Да, да, да. Я, да. Есть нет, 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 мы выделили а проекты на, это, на проекты, да. мы выделяли всегда деньги из города, всегда, именно на проект, а уже люди разводят по домам, а уже на работают на уже за свой счет, а это выделял город. Классификация.

я вам скажу, вы вытянули газопровод стоил он миллион, три миллиона Николай Юрьевич, сколько там домов подключилось в сторону пять человек, пять-два валили, потратили деньги протяженность подключилось сколько домов пять-два при hay, этом потратили, ну не бюджетных средств но тогда люди очень хотели а когда, это жители, местные жители местные

Пытание. По, по, по газу, что поддержали. Еще раз С миллион. Гривен. По газу поддерживаете. Э -э так, давайте доголосуем. Кто за? Раз, два, три, четыре. Четыре. Кто против? Не вас Я вас Так вы против подняли. Я сейчас запишите. Я Не пишите. Вот здесь против или воздержались? Воздержался, воздержался. воздержался один. Тоже воздержался. Смотрите, да. Если Если вы дайте, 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 дайте. выделили миллион. Голосование. Что значит Что уже голосовали? Ну так Я вам обещаю. Если не на этом в начале следующей недели, эти средства еще не будут освоины. Я приглашу этих активистов, которые собираются создавать несколько кооперативов по каждой улице с их главным, да, не помню его фамилию, сейчас вспоминаю, не могу вспомнить. Инициаторов. И с ними вместе, хоть на месте там проедем. Хоть сюда пригласим. И мы с ними пообщаемся еще раз. Если мы не увидим убежденности или переубедим что это им там дорого, невыгодно и еще, но эти средства сейчас, потом перерасходят. чтобы подключиться и подвести к дому с улицы, просто частного дома, находится в порядке 17 тысяч гривен. Все, все эти цифры не озвучены. Да, вот Владимир, все, как только они все, все это увидят, Владимир, все эти цифры они знают лучше нас. Поверьте, исходя из того, если как они сообщают. Задание вопроса, да, надо вести. А если вот они передумают, да, вот, не я я, я думаю, что не можно будет приложить будет. количество заявок желающих подключиться к этому газопроводу. И тогда все станет ясно. Вы знаете, мне хотелось бы еще прокомментировать. Только что очень красиво и ярко говорили о том, что у нас есть крыши прикрыты, у нас есть масса более важных для большего количества жителей или есть то вопросы жителей в данном случае. Да. Тем не менее, мы не выделяем, не знаю, по большому счету, сколько будет э, востребованных заявок. Вот я знаю, у меня в Сырьевке у родственников э, в свое время чем-то протянул э, э, газ. Да. Есть улицы, которых, на которых ни одного человека так и не подключили. Но миллион мы потратим. Если это... А учитывая, это субвенция на поселок, это не прямое начисление. За это время мы провели...

они, если, дороги. Я вижу, мы, обратно, мы, если мы выделили, то они у точно поэтому она не целевая и мы потом не просто потом еще не так, еще раз дальше по обращению вы выделили 3 миллиона 730 тысяч. Но если помните, у нас есть принцип справедливого подхода ко всем ссылочным радам. Да, мы выделили в этом году 500, 2, 500. По 3 миллиона мы четырем по советам выделяли. Поэтому есть предложение все-таки сегодня, я, к сожалению, Николай что без наборки отказать. Хотелки вы засветили. То есть, ну, мы должны были справедливо ко всем относиться. Не будет возражения у членов комиссии. То же самое это было предложение. Но если другие не просят... Может, э -э 23. Мы, 23. мы же тратим мы, еще Мы же грубо а решили, если мы том, сейчас по поселкам... Мы ко всем подходим примерно ну, ну, равнозначно. Виталий, мы, мы только подходит, выделили сюда. по 2 миллиона. По честному, по по мы 3. выделили 4. 3 раза. Деньги 500, 2, 500. По 3 миллиона Выделили. Получил. Они их освоили. А а них Они еще не освоили. Ну, Они ос осваивают, ну, а не Они освоили с лихвой. Конечно же нет. Освоили порядка 700 тысяч, а сразу нам нужно освещение. Так что вы Ну смотрите, 500 тысяч еще не пришло, 2 миллиона пришло только 3 июня.